За моей спиной находится здание по адресу улицы Свободы 6 в городе Славянске. Именно в это здание перенесли окружную избирательную комиссию номер 45. Это Киевский район Донецка, город Авдеевка и часть Синоватского района. То есть часть этой территории, она сейчас оккупирована боевиками ДНР. И поэтому Центральная избирательная комиссия приняла решение перенести окружную избирательную комиссию в это помещение. Сейчас мы попробуем найти комиссию и узнать, как они готовятся к выборам. Тут да, закры... закрыто, тут закрыто и тут закрыто. Попробуем поговорить с мужчиной. Извините, вы не подскажете, а где здесь окружная избирательная комиссия номер 45? Не, не слышали никогда, да? в это здание перенесли. Хорошо, будем искать дальше. Хочу отметить, что на часах без 10, без 10.4 в принципе рабочее время, учитывая подготовку к выборам, комиссия должна работать. И, по идее, если она где-то здесь работает, люди в офисах должны знать о ее существовании, по крайней мере. Логично, мы сначала зашли в одно из, скажем так, госпомещений, где по логике должна была находиться комиссия. Сейчас попробуем вообще по зданию походить, поискать, где она находится. Мы уже закончили работу. на комиссию ищем, номер 45. Идите. Сейчас снимут ночку. Сколько Какая Ну, нам Гитая, да. Да, Ну, а без лица просто рассказать, почему такие условия, почему перенос... А вы не комиссии. знаете, почему... Ну, я читал на сайте ЦВХ. Ну, потому, да. наверное, что ну, вы, ж, наверное, знаете, что у нас условия ХАТО, если вы, тем более, донбасская пресса. М. Потому и перенос комиссии. А тут... Какие-то угрозы поступали членам комиссии? Причем без членам комиссии? Мы безопасность, не угрозы. Сейчас вопрос ага. стоит не об угрозах, а о проведении боевых действий. Понятно. Понимаете? Тут не угрожают. Нет, У нас сейчас, когда в Донецке не стреляют, нет. никто не предупреждает. Они угрожают. Я знаю, большой Киевский район. Я не знаю. Ясиноватский район. Да, и Вы и можете виновата, поехать в Красногоровку, где будет комиссия. А удалось ли участки открыть? Четыре участка у нас открылись. Есть на Вотском районе, которые находятся на украинских территориях. Те, все, которые... Всего лишь, да? да а должно ли? быть приблизительно... Не приблизительно думаю, их точно 110. 110, 4 и да. 110. То есть выборы под вопросом, можно сказать. Почему вы выборы под вопросом? Выборы под вопросом не стоят. Стоит сейчас вопрос о том, чтобы они прошли. Все, что делается с нашей стороны, пока делается. Как будут развиваться события, все участки вообще сейчас находятся на грани того, вы же понимаете, на границе. Кто завтра туда войдет? То есть, ну, на сегодняшний день комиссии получили бюллетени. На сегодняшний день комиссии работают так, как они должны работать. Ну, вы сказали, всего четыре комиссии. У нас четыре комиссии нами организованы, я вот говорить. я говорю об этих четырех комиссиях, ага. я не говорю об остальных. Ага, ага. Ну, скорее всего, выборы признают недействительными. Ну, на основании чего? На основании, что участков участка нету большинства. Но есть закон, даже если на одном участке проголосует один избиратель, то выборы в округе признаются действительными. Вы же, наверное, если вы выборами занимаетесь, сами же должны читать закон. Такие прецеденты были на выборах президентов. Участок Красногоровка, да? избирательный участок, он ближе всего к и Черетина. достаточное количество жителей там не было организовано. Ну а как вообще, почему так получилось, что всего четыре участка из более чем 100? Полномочия комиссия. Но вы же занимались выборами, действительно, там такая ситуация сейчас тяжелая. Я ездил по участкам, скажем так. на вчера, на вчера. Вас интересует вопрос, тяжелая ли там ситуация? Да, насколько действительно тяжелая, что всего все участка. Очевидно можно было бы организовать, но он там не был организован. Ну, организовали на скажем так практически в нейтральной зоне в Красногородке избирательный участок uh -huh. ну, вот. вопрос почему у меня есть какие-то предположения которые я скажем так не хотел бы озвучивать в камеру почему что это всего лишь предположение но это предположение но реально но, по вашему мнению можно было ли больше участка можно конечно. организовать конечно вот Очередь, например mm -hmm. вполне возможно большой город много жителей в Очереди скажем так, много, опять же, сторонников э, э, одного из кандидатов в депутаты Верховного Совета, точно Гиллера там проживает, почему-то наше предприятие базируется, не на скажем, э, как человек работает, он там, э, в этом участок не менее. И много таких э, населенных пунктов, где могло бы быть, но выбором не будет. Ну, по честности, я не готов сказать вам сейчас. Готов сказать, например, там, не что я знаю, я бы сказал, это по очереди. Не было организовано. Хотя там более спокойно, например, чем в той же Краснопорове. Ну а как вообще вы чувствуете, что в комиссии там и какому-то кандидату отношение более лояльнее, чем к другому? Я вам скажу, вот, например, здание, где находится комиссия сейчас. Это, это здание предприятия шахты засерка. Вот это здание, mm -hmm. да? да, ну или этаж какой-то, но ну, в общем арендуется. Э -э, участковую комиссию привозит на, скажем, или, типа, членов участковой комиссии привозит на избирательный участок автобуса э -э, шахты засядька. Шахты засядька связывают с одним из кандидатов в депутаты в настоящий момент Верховного Совета неким Звегиевским, членом партии региона. Понимаете, то есть как бы возникают какие-то вопросы, почему какая взаимосвязь. У меня такие вопросы есть. Забирательные участки организованы на, там, где, скажем, были осуществлены какие-то там от имени Загильского там, ремонты, там, в предыдущую каденцию депутатом Верховной Рады, ремонты школ, крыши за бюджетные деньги, там, где люди, скажем, скажем понимают, кто это и что сделал. На других избирательных участках, кто же очередь, на где этого не, не делалось, там, ну, там участковая избирательная комиссия не организована. Вот как бы это всего лишь предположение, какая-то, скажем, не хочу утверждать, но какая-то взаимосвязь, наверное, все-таки есть.